После веселого детского праздника тигрята, принцессы и снежинки ушли по домам. Съедены сладости, лопнули шарики. Клоун плачет усталый, считая себя бездарным. Его утешает баба-яга. Лентяйка-принцесса пол подметает. Жадный Кощей раздает пирожки. Трудолюбивая скромница фартук снимает. Одевает мини и высоченные каблуки. А батут на нем прыгали все без разбора. Он был выше всех, больше всех и сильней. Теперь он сдут, аккуратно свернут, в закрытой коробке лежит на столе. И в этом во всем нету фальши, неправды. Это такая же правда, как то, что поют и танцуют на небе звезды. И покуда хватает материи на заплаты, новый праздник устраивать нам никогда не поздно. И довольно того, что в тот день были счастливы дети. Они смоют грим, по щекам размажут краски. Ничего нет вечного на этом свете. Но ведь кто-то должен устраивать детский праздник. Кто-то ведь должен печь хлеб, охранять границы, сохранять уют и прокладывать дороги. Кто-то должен хотеть, чтобы был праздник. И тот состоится. И, возможно, тогда этот праздник порадует многих.